І ми переходимо до нашого першого сьогоднішнього гостя. У нас у студії Олексій Капустя, начальник 12-ї державної пожежної рятувальної частини. Пане Олексію, доброго Здравствуйте. вечора! Здравствуйте. Напевно, кожен для себе так відмити відмитив чи не аномальну спеку, яка зараз є, яка зараз триває. Ну вже напевно тиждень. Як ця спека впливає на пожежну ситуацію ось у місті Сєвєродонецьку? Ну, на сьогоднішній день у нас в місті Сєвєродонецьке і прилігаючій території відбувалося 80 пожарів, з яких 3 чоловіка. Погибли, 12 человек спасено. Да, соответственно, температура держится около 40 градусов Цельсия. Соответственно, очень большое количество пожаров происходит в лесных массивах, к сожалению. Вот. У нас имеется распоряжение главы городского, городского совета Сердатинского о том, что запрещено посещать лесные массивы, тем более разводить там какие-то костры, огонь и так далее. Вот. Ну, ми справляємося з поставленням задачі, реагуємо, стараємося реагувати вовремя, от, своє своє време і так далі. Пане Олексію, які зараз заходи робляться для того, щоб ось ці пожежі або локалізувати, або взагалі не допустити? Ну, значить. С личным составом нашего подразделения, соответственно, ответственными людьми, руководителями как городского Северодонецкого управления, так и нашей 12-й пожарно-спасательной частью проводятся патрулирования. Соответственно, мы, у нас имеются планы взаимодействия с лесхозом Северодонецким. Вот, они тоже очень а, огромная вложения свое делают в ликвидацию именно уже возникших пожаров. Вот у них имеется, значит, тоже пожарный автомобиль, пожарный расчет. Они выезжают э, на указанные, допустим, там адреса, определенные. Ну и, соответственно, они работают вместе с нами, и мы вместе с ними. А я как часто сказали, что есть и пожежи из необережности людей. Насколько они вонной части зараз? Ну понимаете тут проблема в чем заключается значит люди в основном на выходных да это суббота- воскресенье когда свободное э, от работы время естественно все пытаются отдыхать и выезжают на водоемы вот соответственно допустим там в лес кто по грибы допустим ходит вот но здесь в чем еще тут такая проблема заключается ни для кого не секрет какая у нас сейчас ситуация происходит в регионе вот и очень большое количество имеется боеприпасов также на территории лесных массивов, которые не разорвались вот, или которые там имеют опасность для жизни людей. Вот, вот в этом плане. Но мы, конечно, всех информируем, всех предупреждаем, стараемся вот, донести эту информацию до каждого человека в нашем городе. Но, к сожалению, эти факты все равно встречаются, повторяются. У нас есть вопрос от нашего зрителя с Фейсбука. А до какого числа действителен запрет на вход в лес? На на костры у леса, насколько я. Да, да, да. Дело в том, что по срокам это трудно ответить, потому что как будет распоряжение главы нашего о разрешении посещения лесных массивов. Ну, конечно, соответственно. Но я думаю, этого не будет, потому что все видят, какая у нас температура. Середи окружающей. Поэтому это просто нереально. А якщо все ж таки ну, ми розуміємо, що заборони заборона, люди все одно хочуть до лісу, люди все одно йдуть до лісу. А як правильно, ось, якщо вже є костер, як його правильно тушити, щоб люди хоч, хоча б не залишали відкрите вогнище таке? Ну, в будь-якому випадку ну, необхідно тушити подручними средствами, наприклад, пісок. по любому допустим, если даже нет лопаты там или там каких-то принадлежностей, в любом случае надо прекратить доступ кислорода к материалу, который возгорелся, то есть это песок, одеяло, покрывало, ну если есть вода то это, это вообще будет успех. А от чего вообще может появиться огонь, если можно так сказать, без человеческого фактора, то есть естественный, природный? Так, Естественный природный пожар, да, масса может быть примером. Например, такие, как вот бросают э, бутылки, например, да, битое стекло. Вот, идет преломление солнечного э, света, соответственно нагревается, э, допустим, сухая трава или подстилка, вот, и происходит самовоспламенение. воспламенение. Так даже не подумав, что какую-то банку, вот она может да, спровоцировать да, да, пожар? Да, конечно. Это тоже ряд, ряд таких моментов встречался неоднократно. Вот. Но в основном, скажем так, 80% все равно имеет влияние именно человек на создание какой-либо ситуации. Насколько части у себе предпало, то есть навмысленное влаштовывание пожежижи? Есть в загале такие Вы знаете, Вот именно, чтобы конкретно, допустим, человек сделал, подпалил лес, там, да, и куда-то там убежал, или, ну, с какой-то там преследовал какую-то цель. Вот. Я думаю, что здесь ну, практически таких вариантов просто нет. Нет, все-таки это оплошность человеческая. То есть э, производится курение, допустим, там. Там, во время сбора грибов. Вот, кидается там тот же самый окурок, который самовоспоминается э, хвойной подстилки, и потом, соответственно, идет пожар. А какую ответственность несла людина, которая спровоцировала, возможно, не навмисными действиями, но все-таки пожежу? Ну, э, существуют определенные административные изыскания. То есть это штраф? Да. Но мы, э, как организация государственной службы в чрезвычайной ситуации, мы не имеем права сейчас заниматься э, данной деятельностью этим. То есть мы ставим в известность э, полицию, вот, и они, соответственно, уже проводят дознания и остальные а все меры. Вы, вы сказали, про статистику, сколько было пожеж, а какие наследки? Чи ли масштабные такие пожежи, которые привели до великого выгорания территорий? Ну, в основном, в основном, вот, например, даже сегодня у нас там в районе Сиротина горела сухая трава, вот, и, и шла в лесополосу, но ну, это было 400 квадратных метров. То есть, в принципе, это небольшая территория, пожар потушили очень быстро наши ребята, вот, ну, встречается и 2 гектара, и 2,5 гектара самый большой в этом году, какой был пожар, какая площадь выгорела? Ну вот э, месяц, по-моему, месяц назад да, мы тушили э, пожар в, в, да, в сторону Айдара, как ехать. Значит, тушили наших э, два отделения, одно отделение лесников лесхоза. Вот, и там, там более двух гектаров варило. То есть мы в трех направлениях производили это тушение, но потушили в течение ну, двух часов точно. Что про людей. Чи вистачає пожежники для того, чтобы локализовать усі очаги, які зараз это проблематичный вопрос. Не, ну хотя на сегодняшний день 12-я часть пожарно-спасательная города Северодонецка имеет 83 человека. То есть мы укомплектованы на 100%. Если, допустим, брать сравнение другие пожарные подразделения соседних городов, у них там, конечно, поменьше людей. Вот. Но бывает, бывает столько выездов за день, что в любом случае личного состава не хватает. Вот. Хотя на одной пожарной машине выезжает 7 человек. А все про техники, про машины, в каком они зараз станут? Mm -hmm. есть новая техника? Техника, да, у нас главным управлением в нашем Луганской области проводится работа по выдаче, скажем так, транспортных, новых транспортных средств, соответственно, и пожарно-технического вооружения. Это такие вот мазы последний раз вот раздавали, я думаю, ни кого это не секрет, все это видели. Это в Лисичанск выдали, в Попасную, ну, в Таница Луганская и так далее. Вот. Но если брать, в частности, нашу технику, которая находится у нас в части, в городе Северодонецка, то самая старая машина, ну, взрослая, да, скажем так, 82 -го года, лестница, автолестница. Вот. Все они находятся в исправном состоянии, соответственно. Вот. Естественно, хотелось бы модернизировать все это дело, там, работать э, новыми, скажем так, и пожарными стволами, и пожарными рукавами. Хотя выдаются и пожарные рукава новые, вот, но 50% еще надо заменять это по-любому. Но мы, мы выполняем все положен, ну, положенные у нас функции, соответственно, и по ремонту этой техники, и по ее эксплуатации. Пане Олексій, трошки повертаючись, ви казали про те, що 12 людей ви врятували і три, на жаль, загинули. Яка основна причина того, що ось не змогли когось врятувати? Запізно викликали чи в чому? Ви знаєте, смотрите, як виходить, приведу последний, ну не последний пожар, один із пожарів, який був у нас в селі Боровському. Вот. В 4 часа утра сосед Константин, ну, його, кстати, і начальник нашого головного управління Севіль Ігор Вікторович. поошадил подарком скажем так вот и между прочим его даже взяли в работать в нашу структуру он сейчас работает в главном управлении работником значит просто человек проснулся утром рано 4 утра увидел горит э, дом естественно он кинулся выводить людей там хозяйка была женщина э, с ними э, жили там мужчина с, женщ... ну, с женой соответственно более 60 лет он, там, вот он он просто вовремя успел их вывести то есть как бы разбудил соответственно вывел бабушку вынес короче то есть получается вот такие люди когда они делают это скажем так с отвагой и получается люди были спасены до прибытия пожарного подразделения то есть нас вот это конечно ну, имеет очень позитивный такой момент вот но в основном конечно люди погибают до да, ночью то есть идет отравление угарным газом человек во сне не ощущает запах дыма, соответственно, люди могут только вызвать тогда, когда у соседей, например, слышен запах дыма, то есть начинают уже вызывать, ну, соответственно, это очень большое количество времени, промежуток, вот поэтому, конечно, да. А какие самые частые причины возгорания в жилых домах? Вы знаете, в жилых домах эта халатность относится к тому, когда ставят, допустим, приготовление пищи, вот, и забыли, и пошли. Вот. Бывают такие случаи, например, оставляют даже маленьких детей э, в квартирах. Мама поставила варить борщ, газ включенный, ребенок закрыл дверь, мама назад зайти не может. Вот, понимаете, даже такое случается. Но ну, как бы слава богу, что мы вовремя на это на это реагируем, у нас есть и все необходимое оборудование для этого, скажем так, для вскрытия дверей, для даже если мы не можем двери вскрыть, ну чтобы э, не, не, уменьшить э, затраты э, ч, данного человека, то мы можем через в форточку залезть по лестнице, по автолестнице, соответственно. Вот. Ну, это в любом случае, это халатность самих этих хозяев. Якщо казати про опит, як колось, ну, можливо, не людина виновата, а там ось електрика, наприклад, або щось заклинуло, або, ну, якесь само... Коротке замикання. Так, так, так. Ну, коротке замикання, в основному, відбувається, це зимою, коли люди починають обогріватися електроприборами, вот. Вот это да, бывает такое. Бывают чайники тоже еще, ну, замыкают. Ну, в основном, в основном, э, ну, вот в этом году, с января месяца, вот два случая было короткого замыкания именно в подъезде электросчетчики. Вот. Ну, как бы здесь не имеет такого ничего сложного, потому что используются огнетушители. Опять Эти же... в доме не она побачила, что пожежа есть, может, только, только любом начинается... Имеем право, в любом случае мы имеем право в доступ... В любое помещение, если есть угроза жизни людям, либо угроза взрыва, аварий или химических каких-то опасных веществ. А самостоятельно как-то можно До такое замыкание, да? Можно локализовать? можно Я рекомендую, заработать. конечно, я рекомендую всем, всем полностью иметь дома просто огнетушители. Просто так. Даже если, особенно если есть еще и маленькие дети, вот, соответственно, необходимо. Во-первых, знать, как, как ними пользоваться. И детей надо тоже учить, как пользоваться данными случаями. Потому что, скажем так, от этой ситуации никто не застрахован. Она может произойти в любой момент. Соответственно, у человека будет испытывать состояние шока. То есть есть два варианта. Либо убежит человек, вот, либо начнет сам тушить. Но согласно правилам пожарной безопасности, любой гражданин нашей страны обязан прежде всего сообщить в пожарную безопасность по номеру 101, а потом уже принимать какие-либо действия. Якщо ось людина не має вогнегасника, але вона хоче якось це її пожежу локалізувати. Ось кажуть, що а, замикання водою краще не тушити. Естественно. Як Естественно. правильно? Звісно. В будь-якому випадку, якщо відбувало коротке замикання, незалежно від електропівбору, або, допустим, там якась розетка, вот, в будь-якому випадку треба обесточити квартиру. Это по-любому надо сделать. Мы даже, мы даже, когда приезжаем тушить, допустим, дом частный там, или эта квартира, сначала идет обесточивание данного объекта, а потом только приступаем к тушению. И у нас еще одно запытание с Фейсбуку. А какой штраф предусмотрен человеку, который во время действия запрета на вход-въезд в лес будет гулять по лесу? Вы знаете, сейчас о размерах штрафов я с точно, точностью вам не могу сказать, потому что ну, не, нету, мы, не, мы эту работу не проводим. Вот. Мы только входим, так скажем, скажем так, в комиссию, в состав комиссии, да, там, при патрулировании там, и при этом. Вот. Но с нашей стороны по-любому человек будет предупрежден. Он будет проинструктирован, про, про предупрежден, как, как правильно надо себя вести, как неправильно надо вести. Вот. Но до знанием занимается полиция, поэтому а у них будет. Как правильно будет. себя вести, все вот как правильно, как неправильно. Ну, естественно, естественно, что надо, допустим, ходить только по, там, по определенным тропинкам, по дорогам, ни в коем случае не отходить вправо там, или влево. Э от, от дороги потому что я же еще раз повторяюсь там может быть и боеприпасы и так неразорванные и так далее и тому подобное а вот это ну это и соответственно есть. мусор если допустим не, ну если есть какой-то мусор или те же самые допустим сигареты спички то желательно их потушить и положить в определенный пакет а потом уже будучи в черте города или там где будет мусор специально отведенное место для этого дела естественно туда это все дело выкидывать и тогда я думаю все будет у всех хорошо ви казали про те, що, ну, на жаль, є боєприпаси, які не не, зроб, не здетонували, так? А були випадки, коли люди їх знаходили? Так, звісно. Звичайно, у нас дуже э, часто поступають нам е э, на 101, на лінію 101 о тому, що во время там, ну, в основному це во время збору грибів грибниками, коли находять вот эти вот боєприпаси. Значить, у нас э, в області значит, находится группа пиротехников, которые занимаются непосредственно этим делом. Значит, мы, как аварийно-спасательная служба, соответственно, выдвигаемся к месту вызова, ограждаем эту территорию, ждем приезда пиротехнических наших сотрудников. И в дальнейшем они потом уже дальше занимаются по ее ликвидации и обезвреживанию. На запитання з Фейсбуку. А чи було таке, як коли після, після детонування боєприпасів був, був, була вже вогн, був, був, вогонь, була пожежа? Таке траплялося? Ну, ви знаєте, в основному це відбувалося, коли у нас відбувалися тут бойові дії. Вот, це село Сиротино, коли при обстрілі горіло сім будинків. Вот, соответственно, лесные массивы очень сильно горели. Тогда мы, конечно, мы и домой туда не приезжали, работали. Вот. А так в основном сейчас в мирное время. Это этого просто не бывает пока. А бывали ли у нас случаи намеренно, намеренного поджигания там недвижимости или движимости для, для того, чтобы получить страховку? Вы знаете, я с такими случаями не сталкивался. Вот. Но догадываться можно всегда правильно, допустим. Каждый думает, скажем так, в свою миру распущенности. Вот. Но я все-таки верю в добро и думаю, что люди на это, по крайней мере, этически не способны. Пане Алексею, а какие заходы сейчас проводятся для того, чтобы люди знали больше и понимали больше про небезпеку ось, пожеж? Вы знаете, у нас очень сильно развита агитационно-массовая работа, вот, и, значит, и по этому направлению занимается у нас инспекция наша. Вот, они, соответственно, в определенные, э, скажем так, дни недели, согласно там определенных графиков, планов, вот э, пишут, пишут статьи в газеты, соответственно э, на радио выступления, распечатываются листовки э, и, соответственно, наносятся по всему э, городу вот, о мерах безопасности и необходимость э, что-либо э, смотреть. Вот, то есть как бы вот в таком плане работаем. А ось, про территорию биля озер, водой, мы еще на да. там можно э, костры жечь? ну, вы понимаете, что э, костры можно э, разжигать в специально э, оборудованных местах. То есть, это, допустим, там кафе, которое там есть мангал специальный, специально отведенное место. Вот. Соответственно, приняты все э, Моменти, тобто обеспечение, обеспечение огнетушащими средствами, як так Вот. От там, звісно, можна, але на пляжі нет, звісно. Пане Оксі, ми дякуємо за те, що ви прийшли до нас у студію, за те, що розповіли, як правильно все ж таки і де можна відпочивати ось так з вогнем. Дякуємо, що нас, ви були з нами. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Олексієм Капустіним, начальником 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. thank okay. okay. you